Теперь поднимаем руки и с погибными руками трясемся. Ой, как чудесно! Сразу видно, сколько замечательных девушек присутствует на этой площади. И сколько подтянутых, крепких мужчин. Бросили руки. Подняли и еще чуть-чуть Бросили. Молодцы, похлопали друг другу. А теперь кладем руки на область живота, настраиваемся на себя. Сейчас будет очень серьезная работа в веселой форме, как всегда. Засыпаемся, открываемся этому веселому, чудесному воскресному утру, дню. Этим красивым людям, которые приехали к нам в гости и тоже принимают участие с нами в нашей зарядке, настраиваемся на чистоту, на свет, на добро, на любовь. Открываем свое тело, наполняем себя внутренней улыбкой, вдыхаем свет нового дня и наполняем себя от самой макушки.

Слеваем земли, снимаем землю, снимаем удовлетворение, снимаем удовлетворение, снимаем удовлетворение, снимаем удовлетворение, снимаем удовлетворение, снимаем здоровьем. снимаем удовлетворение, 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 разок. заканчиваем в области на, на живота. И теперь самое главное, ощущаем в себе наполненность всем тем, что мы проявили, и начинаем перемешивать. Перемешиваем этот шарик здоровья, этот шарик иммунитета, этот шарик великолепных новых людей. Соединение всего того, что вы себе мечтали, все то, к чему вы. Погаболочье, достаток, уют. Открываем свое тело и погружаем его шарик туда. И ощущаем, как мы наполняемся этой вибрацией счастья, этой вибрацией удовольствия. И говорим, какие мы. И стоим, чтобы все внутренности потряслись. Отлично. Теперь руки перед собой вперед и начинаем руками перед собой, вытягивая все свое дело. Трясем, трясем, трясем. Отлично опускаем руки. Великолепно. И теперь давайте сделаем с вами самое удобное упражнение, которое можно делать в любую погоду, в любом месте, в любое время. Опускаем руки вниз, пронизываем пальцами землю. И ощущаем, как мы наполняемся тяжестью. Берем эту площадь и начинаем ее поднимать. Поднимать до неба. Наполняем себя, всех вокруг, ощущением жизни, бурлящей, кипящей. Все свое тело, все вокруг наполняя ощущением этого мира, красотой этого мира, бронежными пальчиками неба. Чистотой, светом, любовью, посылая в любую точку пространства, в которую вы захотите, частичку своей любви.